Всем привет! И вы на канале Fern Show. И сегодня мы будем готовить песочное печенье в микроволновке. Да-да, в микроволновке. Итак, для того, чтобы приготовить нам песочное печенье, надо масло. Но у меня масла нет, поэтому у меня маргарин 200 грамм. Вот, маргарин. 6 столовых ложек молока, щепотка соли, 4 ложки сахара, 2 стакана муки, качалка для теста, ну и досочка там, где мы будем раскатывать. А, еще надо стакан для того, чтобы вырезать кружочки. Сейчас я его быстренько достану. Вот и стакан. Вот. Кстати, в этом стакане, я думаю, мы муку будем тоже насыпать. Так, приступим. 200 грамм масла сюда ложим. И к нему добавляем щепотку соли. Ой. Щепотку соли. Нет, 2 щепотки, потому что 200 грамм масла, 2 щепотки. Четыре столовых ложек сахара. Ой, не с горкой. Ну, вообще, как любит кто. Я делаю не с горкой, я люблю сильно сладкое. Извините, пожалуйста, если плохое качество, просто я сама себя снимаю. У меня нет сегодня оператора. Ну, ничего страшного. Я зато хочу вам помочь, как научиться делать эти прелестные печенюшки. Ладно, завяжем потом. Вот я это все насыпала. Теперь это надо все вилочкой смять. Вот, берем вилку. Но я знаю, что это тяжело, поэтому берете, мойте руки, я уже помыла, и начинаете масло давить. Давить. Так, стойте, я наберу заранее стакан муки, чтобы потом не мучиться. Мука должна быть высокого качества. Ну, не знаю, я всегда просто муку высокого качества использую, поэтому... Ой, это было что-то, нечто. Я тут думаю... Нет, муку еще сюда не добавляем. Так. Сейчас я, короче... Боже, это мука. Ладно, сейчас, секундочку. Так, все, я набрала стакан муки. Это было нечто, это ужас. Короче, начинаем разминать масло. Вот, масло с сахаром и 2 щепотками соли. Вот, я не боюсь это сделать, взять в руки. А сначала его надо волокнуть в этом сахаре. Уже тут сахара больше гораздо, чем щепоток соли. Вот. Когда волокнули, начинайте его давить. Ой, это тяжело, потому что у меня только с холодильника. Придется 2 руками. Это тяжело чуть-чуть, но когда масло чуть-чуть подтает, или маргарин, как в моем случае, будет гораздо легче это все делать. Вот, это не так уж просто. Но хотя, если у вас есть размягченное масло, вам будет, конечно, легче. Даже вилкой подавить. Так, главное мы сделали, потому что мы его подавили по кусочкам. Сейчас я его быстренько смешаю с сахаром, чтобы не занимать, чтобы время ваше не тратить. И мое время я сейчас быстренько... Короче, вы знаете, что я сделаю быстренько.
Вот я уже масса смешала, помыла руки. Конечно, от масла тяжело отмывать руки, но я думаю, этого того стоит. Вот, вот такая белая штучка получается. У меня при свете она белая, поэтому... Так, теперь добавляем 6 столовых ложек молока. Так, сейчас ложечку возьму. Так, берем. Раз. Два. Три. 4. 5. Вот, 6 ложек молока. Так, готово. Так, ложку и мойку, потому что она уже нам не понадобится. Так, теперь ложим стакан муки. Есть еще один стакан муки. Буду набирать я муку ложкой, потому что у меня тяжело стакан туда упаковать. Ой. Вот. Вот я взяла муки, сколько мне понадобится. И тоже ее высыпаю. Уже как она долго сыпется. Так, и мне этот стакан еще понравится, поэтому я его помою. Все, я его помыла. Поставлю его вверх ногами, чтобы он... Ну, у него ног, конечно, нету, но все равно. Так. Я засыпала все сюда продукты. Вот, сильно нагибать не буду, потому что мука сыпется. Вот. Теперь пытайтесь сначала это размешать вилкой. Но я уверена, что у вас ничего не получится. Поэтому берете и руками опять. Это все руками. Как и масло. Вот руки такие получаются. Сейчас я поставлю на паузу, чтобы было скорее это все продолжалось. Так, сейчас пальчик надо чистить, чтобы не запачкать свой экран. Так, все, тесто я замесила. Вот оно какое получилось. Какое красивенькое такое. Так, теперь надо его начинать раскатывать. Так, сейчас я лишние продукты в холодильник уберу, потому что они мне будут мешать. Молоко, например. Так, муку и сахар. Но это все я положу наверх холодильника. Вот. И начнем мы раскатывать тесто. Так, косточка, качалочка. Соль мне тоже не надо. Так, надо ножик. Обязательно ножик, потому что если вы же не будете тесто легко раскатывать, его надо разрезать по частям. И по частям его раскатывать. Так, муку я зря убрала, потому что надо. Мукой надо посыпать досточку. Вот. Так. Так, вот сюда досточку. Так. Так, качалочку. Простите, пожалуйста, чуть призаболела, но ничего страшного.
Надеюсь, вы потерпите это. Так, есть. Каталочка, все есть. Муку далеко не оставляю, потому что это еще будет понадобиться. Теперь берем наше тесто и отрезаем там части, какую хотим. Ну, допустим, начнем с вот такой части, вот маленькой. Вы видите, что я могу сжать в руках. Вот, например, вот такой вот части. Тесто берем, можем ее на муку, эту частичку. Чуть-чуть придавим рукой, чтобы она не прилипала. И начинаем раскатывать. Ой, такая чуть не рухнулась. Начинаем раскатывать. Только осторожно, чтобы она не прилипла. Постоянно проверяйте, чтобы она не прилипала, потому что это тесто, оно масляное, оно прилипает. Так, чуть-чуть надо его... Вот у меня всегда начало работы, оно идет, прилипает все. Надо взять муки больше. Вот именно в это место, где я катаю его. Вот и больше ложим тесто, все в порядке будет сейчас. Только сильно тесто мукой не забивайте, потому что будет потом плохо. Вы просто не сможете нормально это все сделать. Тесто раскатывать, я не знаю, можно не сильно, главное, тонко раскатывать тесто, потому что оно может порваться, и печенюшек не получится. Так, мне надо приготовить... Мне надо приготовить тарелку, на которой я все буду вылаживать. Я буду вылаживать все на тарелке. И можно на пергаменте, но я предпочитаю просто на большой тарелке. Она, как обычно, опять мокрая. Слушай, кто-то вчера помыл, ура! Я вчера тоже делала это печенье. Так, берем стакан и начинаем его это все дело делать. Дрянить. Так. Смотрим, чтобы лишнего теста не было. Конечно, без этого никак. Убираем остатки. Вот, получается типа такая печенюшка, но ее для начала надо все сделать. Так, чтобы вам не занимать много времени, я сейчас быстренько все сделаю и вам покажу уже, когда я буду ставить первую партию в микроволновку. Потому что это очень много времени затратится. Так, все, я закончила первую партию. Теперь мне надо ее поставить в микроволновку. Я буду ставить на 3 минуты, но 2,5 минуты я проверю, готова она или нет, потому что может быть, что не готовы. Сейчас я покажу, сколько мне печенюшек за одну партию. Вот столько печенюшек. Не много, не мало, в принципе. Так. Сейчас мы эту партию отнесем в микроволновку. Сначала надо включить микроволновку. Меня плохо видно, вот так вот. Открыть микроволновку, взять печенюшки наши. Я сверху чуть-чуть притрусила мукой, чтобы они не пригорели. Я, конечно, сомневаюсь, что это с чем-то поможет, но ладно. Вот, я уже поставила наши печенюшки. Вот стоят, закрываем. И на таймере ставим 3 минуты. 1, 2, 3. И старт. Вот. Через 2,5 минуты я проверю. И когда они сготовятся, я вам покажу, что получилось. Так, сейчас скоро... О, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Так, по идее, сейчас уже должны были приготовиться печенюшки. Вот они. Мне плохо видно, ну ладно. Сейчас я их попробую пощупать. Они еще не готовы, потому что там их надо поставить еще на 30 секунд, наверное. Потому что они мягкие. Они не должны быть мягкие. Так, сейчас еще поставлю на 30 секунд. Печеньки готовы. Сейчас я их переложу в тарелочку и посмотрите, что получилось.
Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх. Вот и какие получились печенюшки. Всем пока-пока!